И всем привет, с вами Блайкенс, и сегодня мы будем строить костер в Майнкрафте. Ну да, костер. Самый настоящий костер, который может быть. Ладно, давайте начнем. Вот, давайте сейчас будем строить костер. Начнем мы с того, что мы возьмем армор стенд, ну то есть стойку для доспехов, ну, для брони. Ее. Нет. Блок, не надо было разрешать. Еще разок ставим. Наклонно другим ставим. Ничего. Сейчас нужно какие-нибудь блоки нужны. Ну, не знаю. Какие-нибудь блоки нужны. Ну, сейчас найдем. Больше не понадобится. Обыкновенный больше еще. Кстати, понадобится книжка, не нужна. А, вот. Вот можно. И что будет? Бог с себе забрал. Прикольно, прикольно. Очень прикольно. Когда я пикировать нажал. Что там было? Шутка. Что там не было? Что там может быть, а? Нет, не то. На блок выше. Блин, реально там похоже на паука. Сейчас меня блок на красный. Где он? Этот стоун блок. Куда он делся? Не то. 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 Где? Ну, я не могу найти. О, стоп, так он же в механизмах. Будем между. Может. А ладно, давайте скрафтим. Что ли? А, нет, крафт не может исходить крафт. В этой игре. На творческом. Где стоунблок? Я не понял. Я не... Понял, вон он. Замуровался тут. И что сделал? Убираем. Вот что получилось у нас. Это я. Блок. Вы серьезно? Вы серьезно? Воу. С первого раза. Обычно у меня не с первого раза выходит. Вот так. Ладно. И еще ниже. Вот о чем я вам и говорил.
Вверх. Вверх, говорю. Тебе не темно здесь? Что? С чем я имею дело? Вот. Только надо было это делать раньше. Привет, Серый. На улице подышать бы съездил, хоть покатнулся на велосипеде. Ай, понял. Как это сделать-то? Я понял. Это надо... Не получается у меня. Блин. Что делать? Сделаю блок. Закрою его. Раньше так бы надо было сделать. Вот такая конструкция получается. Теперь, что мы дальше делаем? Просто-напросто. Вон. Огниво. И зажигаем. Нет, не так. Ой. Спалил аромат-стенд. Все. Вот на этом видео закончилось, называется. Чего мы такую простойку будем делать? Я лаганул с этим майном. Думал, что тут все получится, но не получилось у меня. Ну, давайте сделаем чувака настоящего самого. Нам понадобится стойка для брони. Естественно, броня алмазная. Алмазку берем, но не весь сет. Алмазки только вот эти части. Вот, теперь ставим стенд. Это еще не все будет. Надеваем на него это. Только это. Больше пока ничего, никаких там шлемиков этих. Берем голову Стива и кидать. Еще потом берем мечик какой-нибудь. Алмазный меч, например, тому можно любые другие предметы. И даем. Все, чувак готов. Еще в другую руку можно и перекидывать еще книжку. Мне она нравится. Вот. Нет, давайте он у нас будет бойцом. Рецепты я оставлю в описании. И с вами был Play Games. Всем удачи и всем пока.